Здравствуй, мой дорогой друг, рад приветствовать тебя на канале Гримера. И сегодня мы с тобой продолжаем путешествие в мир петель, собственно, Loop Hero. И я вот что думаю, что может быть мы сегодня с тобой, я тут нашкреб немножко ресурсов за кадром, и мы с тобой сейчас строим центр снабжения. Давай посмотрим вообще, что он себе представляет, зачем он вообще нужен. Он нам открывает доступ к снабжению, отныне будем находить разные полезные артефакты для жителей, открывает доступ к созданию предметов, если есть подходящее для этого строение. Открывает карту руины. Вот, построим мы с тобой сегодня его, и будем что делать? И будем мы с тобой, абсолютно верно, пытаться убить второго босса сегодня. Хорошая новость, теперь мы определились со списком необходимой утвари. Нельзя назвать это первой необходимостью, но качество жизни стоит повышать. Нельзя же вечно есть землю землей, зная, что вечером придется спать на земле. Справедливо, кто будет есть свою кровать в здравом уме? Конечно, я утрирую, просто чтобы проще было уловить смысл. Если в пути наткнешься на приличную мебель, инструмент или еще что полезное, запомни место и сопроводи повозку. А мы разберемся, кто нуждается в находке сильнее прочих. Ага. Опа, смотри, две каких-то новых штуки. Снабжение. Мебель. Сортировать мебель в инвентаре. По этой категории. Меню снабжения лагеря. Тут же какие-то наборы. Непонятно. Мебель, драгоценности, продовольствие, инструменты. Зачем все это нужно, непонятно. Создать. Можем что-то создать с тобой. Мы вместе можем выбрать категорию создаваемого предмета. Это у нас либо инструменты, либо продовольствие. На текущий момент больше мы ничего не можем. Давайте создавать продовольствие. У нас много, собственно, продуктовых запасов, и ферма приносит их нам в пассивном режиме, поэтому почему бы и нет, да? Ну-ка. Краюха хлеба. Плюс 10 к максимальному здоровью. Вкусный, немножко переперченный с одного края. Такому спутнику трапезы порадуется человек из любого сословия. Да, сословие, да. Давай просто наделаем. У нас сколько там их получается слотов? Ага, ну вот мы их можем сюда вставлять. Лечить на единицу за каждого убитого врага. Сыр. Хороший продукт, в котором сочетается отличный вкус и долгий срок хранения. И если к ломтику сыра не нашлось бокала вина, не расстраивайтесь, сыр вкуснее и без него. Звучит очень грустно как-то. На самом-то деле. Давай создадим, я предлагаю, связка чеснока. Плюс 2 урона к герою по вампирам. Специфически... Ого! Ну вот оно и появилось то самое. Еще один сыр. Вот оно и появилась та самая механика, да, когда выбор колоды карт очень сильно влияет на все это. Снабжение. Давай сыр. Лечит за каждого убитого союзника. Ой, врага. Так, я думаю, железо очень тяжело нам достается на текущий момент. Давай создадим одну штучку. 10% шанс получить паёк за каждого убитого крысоволка, плюс 5 к урону героя по крысоволкам. Слушай, тут за кадром, когда я, немножечко подфармливал ресурсиков, я сталкивался вот с чем. Так, слушай, а если они экипированы? Окей. Вот, я сталкивался вот с чем. Я сталкивался с тем, что можно взять на Плута способность, которая позволит призывать крысоволка. И будет ли эта способность, та, что мы сейчас взяли, работать на крысоволка?
Вот в чем вопрос. Так, пойдем мы во вторую главу с тобой, потому что вот эти штуки для открытия, да, господи, крипты, которая нам нужна, вот это вот желтый шарик, они там падают прям хорошо. Во второй главе падают вот эти вот все вот сферы странные, непонятные, очень и очень качественно. Так, мы открыли с тобой маяк времени. Светит так ярко, что перестаешь следить за течением времени. Ускоряет время в своей ауре на 50%. В его ауре могут появиться наблюдатели времени, которые боятся вампиров. Ага. А кто это такие, мать их? Так, ну смотри, получается, мы можем взять вот эту, наверное, убрать хронокристалл, взять маяк времени, посмотреть, что он из себя представляет. Руины. Процветание этой цивилизации закончилось задолго до проклятия Лича, но ее останки еще могут вам послужить. При посещении дает случайный осколок базового ресурса. Раз в 2 дня создает ожогового червя. Так, и мы с тобой давай уберем деревню с этим, посмотрим. Болото мы с тобой как бы не смотрели. Не хочется мне что-то строить деревни вот эти вот с пшеничными полями. Вот такой колодой мы попробуем. Там у нас что-то против вампиров есть, какая-то штука. Пойдем, собственно, против вампиров и воевать. Да, пойдем мы, наверное, за воина с тобой. Почему, спросишь меня? Потому что кузница дает лучший старт нам сейчас для воина. У нас сразу 3 слота готовы. Ускоряемся и бежим. И бежим. Очень хочется... А ну-ка. 4, 6. 8 нормально. Вот, очень хочется, как бы, если не убить его сейчас, то хотя бы посмотреть, что он из себя представляет. Так, ну, я думаю, что, может быть, давай куда-нибудь вот сюда его поставим. И потом вот сюда мы можем поставить этот особняк вампиров и посмотреть, собственно, а зачем оно и почему нам нужно. Да, или не нужно. Так, центр горы. Давай считать. Вот тут вот центр горы, край. Вот сюда кузница становится. Все прекрасно, все великолепно. Так, вот сюда, сюда. Открываем сразу, следим за ресурсами. Тут луга всегда важны, луга всегда нужны. Потому что вот о чем я говорил. Вот сюда вот мы поставим особняк вампиров. Мы с тобой еще, кстати, не наблюдали за вампирами, собственно, во второй главе. Я предлагаю поставить здесь дорожный маяк. Как-нибудь вот так. Ну, то он просто всего 3, а тут на одну клеточку больше будет работать. Чтобы не сильно страдать от рук всяких неприкольных ребят. Не хочется, как бы, не хочется, чтобы вот они доставляли нам лишние неприятности. Так, еще один дорожный маяк. Давай мы его оставим пока что. Мы его пока что оставим. Спросишь меня, зачем мы его пока что оставим? А я тебе отвечу, зачем? Чтобы, когда мы достроим горы, появится первый лагерь этих гоблинов. Не люблю я очень сильно лагеря гоблинов. Ёб твою мать, что ты такое? Наблюдатель. Космическая, маг с душой. Охренеть. Это вот эту тварь призывает этот маяк, да? Вместо атаки дает союзнику действие магического щита не более 1 раза на существо. Сбегает при отсутствии цели для способности. Окей, ну то есть как бы его первым нужно убить, да, получается? Он просто дал 2 щита и свалил. Ля крысич. Чисто крыса какая-то получается он.
Опа, колечко. Чистый урон 2. Ну вот, не очень понял. Ну, я так понимаю, он не может появиться, если есть вампир. Стая мышей. И вампир ее теперь призывает, да? Вот они, кровавые питомцы, да. И звон в ушах. А что дает звон в ушах этот? Что дает звон в ушах? Звон в ушах. Непонятно. По руины. А вот они, собственно, и руины. Так, это у нас что? Урон по всем. Скорость атаки, реген в секунду. Вот это вот прекрасно. Реген в секунду. Это всегда великолепно. Так, раз, два. Мы достроили гору. И это отлично. Да. Я думаю, что мы также ставим луг сюда. Болото. Давай построим болото где-нибудь. Посмотрим на это болото. Посмотрим, что там. Что там такое, собственно, на этих болотах водится. Вот это поставим сюда. Особняк вампиров пусть будет. Главное, чтобы он не пересекался с какими-то иными вещами. Руины. Ну и руину давай построим. Посмотрим, что там у нас в руинах. Фонари оставим. Фонарями у меня прям в планах душить. Слушай, мне теперь интересно, что будет, если убить эту штуку многоглазую. Вот она, вот она, вот она и подъехала, эта зараза. Так, мы сразу строим сюда какой-то кузнечный молот. Что это было? Что за кузнечный молот? Не понял. Так вот сразу ставим два фонаря, ограничиваем спавн этих чуханов. Ага, непревзойденный мастер вышибания искр. Этот инструмент верный спутник всякого кузнеца. Прежде всего уважает труд и сильную руку. Плюс один к защите. Слушай, с каждым новым зданием так много новых механик накатывают. Аж прям глаза разбегаются, да, вот на все эти приколы. Давай куда-нибудь сюда лук построим. Ну, типа, луга, я думаю, стоит выставлять прям вот сходу. Почему? Что это за тварь? Ожоговый червь. Ага. Что у него там за способность? Лучник в ближнем бою. Участвует в бою на соседних клетках. Ах ты, падла. А, ну то есть, ёб твою мать. То есть, я вот как... Ага. Что-то какой-то мерзенькие штучки эти ваши, вот эти вот. Так, поднимаем здоровье максимальное. Как раз подходим к лагерю. Так, что я бы хотел здесь увидеть? Я бы хотел вот сюда, наверное. Ну, наверное, да. Наверное, да. Маяк кури. Мне не нравится больше маяк кури. Блин, вот теперь его нужно поставить так, чтобы он не перекрывал вот эту тварь. Потому что неизвестно, когда будет работать. С другой стороны, как бы, ну... Может, что-то прикольное из этого и получится, поэтому пускай стоит. Да. Не знаю, честно говоря. Хорошая ли это все идея? Скала. Сюда скалу ставим. Потом мы сюда поставим гору. Вот так вот. И получим от горы, ну, хороший бон. Да, слушай, у него очень мало здоровья. Если бы он был выбран во время удара как первая цель, было бы довольно интересно. Так, ну я предлагаю ставить руину сюда и смотреть, что у нас тут хорошего нападало. Ну, только что он мне сейчас не больше нравится, чем вот это. А вот этот щит, пожалуй, и я как бы одену. Тут однозначно. Так, что мы тут? Тут у нас планируется. Вот сюда вот мы ставим гору. Вот так вот 3 скалы.
и все будет хорошо. Нет, а может так 2 горы и... Наверное, да, все же. Давай строить луга вокруг нашего этого храма молнии. Маяк времени. Ну, давайте, пусть эти уродцы будут повсюду. Может, где-то мы их и сможем убить. С другой стороны, если будем строить особняки вампиров, по идее, они должны как бы и это... выйти из чата. Ой, вот это вот отвратительно. Если он с горгульей попадается в одном слоте, то это, блин, это прям вообще, это я не знаю. Самое прискорбное, наверное, что может случиться, просто потому что... Давай вот это оденем. Просто потому что она же, блин, эта гарпия умеет делаться неуязвимой. Вот это вот все очень противно, очень неприятно. Не хочется строить руины в зоне действия этих маяков, с одной стороны, да? А с другой-то стороны, как-нибудь вот так, может быть, стоит. Да, с другой-то стороны, не очень-то оно все как бы и понятно, зачем оно мне нужно. Давай вот сюда поставим особняк вампиров. Какую-нибудь руинку вот сюда. Поставим. Планировали гора, скала. Вот тут еще одна скала. И тогда эта гора будет с примыканием к трем зданиям. Это хорошо. Примыкание к 3 зданиям, это хорошо. Кстати, не надо было ставить лук сюда, наверное. Можно было бы как-то, может, поудачнее разыграть. Хотя вот непонятно. Можно было ли... Ой-ля-ля! Ну, падла. Вот мы, собственно, пришли смотреть на комара. Что это такое? Переедание. Взрывается после 7 успешных ударов. 120 урона каждому существу в бою. Нифига себе. Не надо! Взорвался. О, мы получили повышение уровня. Каждое утро меч героя наполняется светом солнца. Следующий удар наносит x2 урон по всем. Регенерация удваивается, если здоровье падает ниже 30%. При взятии этого свойства и каждый... Вот, кстати, догмат защиты, вот эту вот фантомную защиту просто, ну, как бы накидывает чуть-чуть дополнительного хп-бара. Но... По ощущениям, как бы в одном только бою там сильно ролит. Слушай, давай попробуем вот это. Типа, догмат защиты звучит круто. Мне как бы нравится на самом деле. Вот этот вот спелл. И я бы взял его, но просто мне очень хочется посмотреть, а что из себя представляет вот эта вот способность с этим мечом света. Тем более, что у нас скорость течения времени из-за этих маяков, собственно, ускорилась, да, в усиленном режиме. Урон по всем. Больше защиты. Мы теряем 17% уклона, у нас как бы тоже такое. Давай возьмем больше защиты, чтобы наверняка как бы. Получайте. Давайте, когда там утро. Хочу утро. Хочу сейчас срочно... не, уже не хочу. Просто если бы сейчас было утро, то... А черви что, бессмертные, блядь? В смысле они? Почему они как бы... Ну, то есть, типа, я их убиваю, а они не исчезают? Так типа и должно быть? Если да, то мне это не нравится. От слова совсем. Давайте обстраивать, вскрывать следующую кузню. Ой, кузню эту. Казну. Следующую казну будем вскрывать. Постепенно. Кстати, стоп. Вот он, фрагмент ремесла. Наверное, да, сфера искусства. Это то, что нам нужно, по-моему. Если не изменяет память. Вот в нее мы, собственно, и целимся сейчас. Получили. Да, ну слушай, очень неплохая способность на самом деле.
она, по крайней мере, эффектная. Может быть, она неэффективная, но эффектная. Блять, я не хочу, я вот здесь пусть стоит. Мне не нравится, что комары могут взрываться и делать какую-то грязь. И мне теперь, блять, не нравится, что черви умирают, поэтому мне нужны бы и фонари, а может быть, мне и нужно бы к хуям снести вот эту вот, собственно, руинку. Осколок базового ресурса. Ну, базовые ресурсы это вот, ну, типа там дерево, запасы продуктов, металлолом и железо. Я думаю, что не относятся к базовым ресурсам вот эти вот там фрагменты ремесла, живые волокна, вот эти вот приколы, они не относятся к базовым ресурсам, как бы. Что-то мне подсказывает. Так сказать, что-то мне подсказывает. Да. Ну, сюда мы однозначно ставим вот это, сюда лору, просто чтобы мы с тобой кайфанули. И эта тварь не умирает, да? Умерла. А почему там? А что? А как это вообще работает? Мне кто-нибудь объяснит? Давай поменяем меч. Мне кто-нибудь объяснит, как это, блин, работает? Почему вот эти 4 червя никогда не умирают, по ощущениям? А, побег. А, того я убил, а эти убежали. Маневр, же так сложно-то. Зачем так усложнять? Ну, это еще какая-то лють, на самом деле. Давай, бей кого-нибудь другого, чтобы... Ладно. Так, теперь смотри. Теперь мы берем дорожный фонарь. Ставим его, наверное, сюда. Убираем одного, хотя бы одного червя оттуда, потому что, ну, это вообще unreal. Типа, 4 это прям жесть. 3 еще, ну, может, куда не шло. Ой-ой-ой. Ну, вот это объективно лучше. Реген в секунду 1,2. У меня уже 3,6. Слушай, а вот неплохо на самом деле. Давай, ну пусть будет 4,8. 4,8 я считаю неплохо прям. Падла убежал опять, да? Я хочу его поймать. Он по всем защита 9, вампиризм. Надо начинать собирать вампиризм. Слово-то. Вампиризм это как бы билетик в наше с вами светлое будущее. Ля, скопытился один, сука. Вот теперь я их убил. А как это вообще работает? Я не понимаю. Что-то реген в секунду, скорость уклонения защиты на кортике нет, не нужны. Вот почему там один умирает, второй, надо почитать их эти, да? Надо почитать, что у них за способности, собственно. Это даст нам ответы на все. Сейчас все будет, смотри. Комар. Лё. А неплохая способность, но она хотя бы ваншотает комаров, я не знаю. Это уже неплохо, я считаю. Стоять. А максимум ресурсов экспедиции увеличен на 50, регенерация удваивается, если здоровье падает ниже 30%. Я предлагаю взять догмат защиты, вот он мне очень нравится. Смотри, он дает мне на каждый круг чуть-чуть дополнительного здоровья. Да, на него не работает защита, но как бы и хрен бы с ней. Что урон по всем уклонениям. И мы теряем чуть реген в секунду. Это грустно на самом деле. Тут у нас что? Контрудар. О, реген в секунду. Уклонение. Ну, давай пока возьмем. Потеряем чуть регена в секунду. Ну, просто общий стат побольше будет. Приятнее. Гораздо приятнее, когда приятный общий стат. Да? 4 уклонения, сколько регена... Нет. Это точно не то. К чему я так сказать стремлюсь? Стремлюсь я. Так. Ага. Нужно еще бы так в идеале, чтобы в соседних клетках ничего не происходило. Вот это наш, наверное, идеальный вариант. Но вот как его добиться, тоже хороший вопрос на самом деле. Ой, ля какое. Ля какой щит.
Ну, вампиризм, так сказать, да. Здесь 1.8, 4 и 3 защиты. Ну, давай вот его возьмем. Ладно, мне кажется, просто вот что-то внутри мне говорит, что это лучше. Я не знаю, что... Да ну ты за... Они убегают и очень сильно этим самым раздражают меня. Я вот что вам скажу. Они прям таки бесят. Ну, то есть, типа, вот ты хочешь его убить? Какие-то кости заролил. А, вот, кстати, сейчас мы подойдем к червям, и нужно не упустить... А, вот, подожди. Лучник. Нет, давай. Давай быстрее их сноси. Что у нас тут? 1.8. Ну, такое. Давайте. Все, заходим к червякам. Стоять. Отступление. Шанс 40% сбежать из боя вместо смерти. Ах ты, сука. Вон оно в чем прикол. Мы убили его. Осколок времени. Из-за этой твари падает осколок времени. Да, я правильно понял уже? Ну, видимо, да. Видимо, из него самого. Слухай. Блин, ну вот, типа... Да, как бы хочется одеть вот эту броню. С одной стороны, с другой стороны, нахуй она нужна такая, да? Ну, вот это такой себе полурублевый прикол. По сути, смотри, мы меняем 0,6 регена в секунду на 4 урона. В условиях полного отсутствия вампиризма я не уверен, что это нам нужно. С другой стороны, с учетом нашей вот этой способности, а может оно и нужно? А давай, скорее всего оно нужно. Твою мать, 5. А если я всандалю сюда этот дорожный маяк, то будет исчезать кто-то из боя, либо вампир просто не будет появляться? Вот очень хороший, по-моему, вопрос. Так, здесь, ну вот это точно сюда ставим. Болото. Ну, давай болото ставить куда-нибудь сюда. Контрудар не хочу. Хочу регенерацию в секунду. Она хоть как-то, ну смотри, она меня лечит всегда, и это очень приятно. Что это за бегунок? Не понял. О, колечко на вампиризм. Да, надо потихоньку начинать собирать нам с тобой вампиризм, чтобы красиво делать. Давай запаузимся и построимся там сейчас после паузы. Строимся. Луг. Где луг? Вот луг. Бойота. Так, чтобы не было оно в непосредственной близости к вот этим уродам. В принципе, не хочу, чтобы что-либо было в непосредственной близости к ним. Давай еще раз его убей. Ну, прикольно же. Прикольно же. Вот сюда, наверное. Блин, я бы как-нибудь... О! Слушай, хотя вот как бы... Вот там еще мерзенькие ребятушки есть. Ну, вот это выглядит гораздо более эффективно. Давай вот сюда поставим. Во! Падла, свалил. Ну, это так классно выглядит. На самом деле, типа, вот эта способность, когда он берет и все заливает просто в круг. Слушай, вот что я думаю. Скоро дом. А вопрос вот в чем. Вывезем ли мы еще один круг? Да. Очень хороший вопрос, между прочим. На текущий момент.
Вампиризм зато есть. Хочется насобирать много вампиризма, чтобы вот с этой своей способностью, я не знаю, работает ли на нее вампиризм, но в теории она будет нас очень хорошо лечить. Да, ну это типа не вот прям 100%, но теоретически должна лечить прям качественно. Получил. Мелкий крысюк. Я думаю, мы еще один круг сможем. Ля какая. Нет, ладно. Оно того не стоит. А сколько у них здоровья всего? 63. Ну, то есть, типа, да, он взрывом себя и убивает. Раз. Понеслась. Против вампиров прям очень хорошо работает, потому что, ну, типа, там по дефолту там всегда 3 кого бы то ни было в клеточке. Так, давай строить луга. Я думаю, сейчас вот в обязательном прям порядке. Прямо-таки в обязательном порядке. Вот тут не нужен нам дополнительный уродец. Тут мы построим вот эту штучку. Ну и давай, может быть, где-нибудь вот тут поставим лук. Лук мне нужен сразу эволюционировавший, чтобы делать красиво. Я вот думаю, на самом деле, 6 урон по всем, защита 3. Я думаю, вот это нужно. Тут у нас что? Ну, блять, контрудары. И уклонение. Ну, типа такое. По-моему, такое себе. Да. По-моему, такое себе. Ну, давай продолжать строить горный массив, увеличить максимальное здоровье свое. Опа, стоять. Новый набор карт из 3 умений. 35% шанс нанести удар при увороте, как при контрударе. Для этого нужен высокий шанс уворота, которого у меня нету. Шанс оглушить врага на 1 секунду 10%. Ну блин, 10% звучит очень. Давай попробуем вот тут. Каждый контрудар лечит. Защита вырастает на единицу за круг. Умелый броник. А может, защиту возьмем? Ее у нас мало, кстати. Слизни ее режут. Как бы вообще много неприятных штук в принципе здесь, да? Я не понял вообще, как связана вот эта там боязнь вампиров и они. Да, так сказать. Причем они тут. Не, наверное, потому что они не появляются там, где появляются вампиры. Как бы тоже такое себе. Тоже такое себе, допустим, ставить вампира рядом с червями, по-моему, себе дороже. По-моему, это прям вообще гиблое дело, если честно. Так, ну, допустим, сюда ставим. Ставим. Опа, на. 7%. Щит вампиризма, в котором меньше вампиризма, чем чтение вампиризма, но там есть АОЕ урон хороший. Здесь у нас что? И здесь у нас... Наверное, я хочу вот так. Хочется повысить защиту. Из-за вот этих вот тварей, собственно, хочется повысить защиту. Так, строимся. Продолжаем нашу грандиозную, грациозную стройку века, как бы, да. Сюда вот это ставим. Какие-нибудь руины. Так вот через один.
Здесь вот это вот сюда. Красота, красота. Здесь у нас что? Кольцо не очень. Вот это мне тоже не нравится. Просто как бы... Опа! А вот он и... Вот он и наш... 29% будет. Ну, я думаю, что оно того стоит. Просто практика показывает мне, что когда я собираю сет вампиризма в первой главе, я убиваю лича. О! Мы закончим на этом круге этот забег. Я надеюсь, мы выживем еще. Вот. Моментик немаловажный. Надеюсь, что мы выживем. Почему, спросишь ты меня? А я тебе отвечу, почему. Отвечу, да. Потому что... Так, болото. Сюда. Потому что вот эта штука нам нужна для того, чтобы построить склеп. И если мы, не дай бог, умрем... А вот у нас весь какой-то ран, на самом деле, очень нестабильный. Я не понимаю, чего ждать от этого рана. Если вот так по-честному, как бы, да, говорить. Он прям весь вот такой вот... Ну, то есть у меня всегда как-то здоровье меньше половины. Но при этом я стабильно хожу круги. И при этом непонятно, на каком, собственно, кругу все это дело и закончится. Болото. Вот болото в пределах особняка совсем не хочется ставить. Знаешь почему? Я отвечу тебе почему. Потому что, блин, эти чертовы комары будут лечиться. То есть я в теории его даже убить не смогу, чтобы он не взорвался и не накоцал меня. Как бы. Он будет просто лечиться в этот момент. А ты почему не это? Давай. Ушел. Я бы хотел его убить, потому что с него, я уверен, много приятностей может выпасть. Много всяких интересных вещей. Здесь у нас что? Контрудар защита, много хп одеваем. Так, окей. Я бы на самом деле, наверное, бы и меч на вот этот поменял. Да. А давай. Ну, типа 9% вампиризма, мне кажется, компенсируется. Вот этим вот. Так. Ну и что? Что же, друг мой? К чему мы в итоге приходим? К тому, что нужно бы идти нам с тобой в лагерь. Для чего? Для того, чтобы некроманта построить. Поэтому мы делаем раз... 2, что там, какой-нибудь 3, какой-нибудь 4 и какой-нибудь 5. Ставим болото, ставим гору куда-нибудь, куда угодно, вот так вот, чтобы... вот сюда надо было, чтобы 4 забрать, ну дурак. Ну и ладно, и уходим с тобой в лагерь. Заходим прям вот сходу, подожди, сначала мы в лагере. Что? Это продовольствие? Молоток — это продовольствие? Чё, реально? Стой. Стой. Это инструменты. 6 из 6. Подожди, а вообще зачем? +1 в защите. Шансу получить паёк за убитого крысоволка. Герой по крысоволкам. Вот что я думаю. У нас же нет лугов. Хотя, наверное... лесов этих, да. Но, наверное, стоит вместо болота... Вот, кстати, давай сразу переобуем колоду. Болото мне не понравилось. Я не понял пока что прикола руин. Но я думаю, что мы как бы подождем. Рощу поставим, да. И... Тогда мы оправдаем, собственно, крысоволков. Вот этот херобора мне тоже не понравилось. Ну, типа, непонятно, как бы,
Что, зачем? Ну, чтобы фармить кусочки времени, да? Сферы времени. Оно нужно. Вот она, сфера расширения. За что? Откуда она берется? И за что? И как? Я не понимаю. Но это и не важно. Знаешь почему? Знаешь, почему это не важно сейчас? Потому что мы с тобой строим крипту. Хопа. О, тебе тоже интересно, да? Не все ценят, не все помнят. Люди могут служить тебе не только голосами, но костьми, мечами, луками. Они вовсе не злые, если их не боятся. И правда, стоит только поднять руку и постой. Ничем таким я раньше не занимался, если память не изменяет. Дело передается само, через книги или слово. На тебе через стены и камни. Необычный способ. А вот и, собственно, да. Слушай, а можем еще что-то построить? 10 этих сфер на склад нужно. Ебаный, бро. Землян, а чё? Жители могут разместить у себя мебель или еду, что вы передадите ему на хранение. Шалаш из палок и грязи. Живет один человек. Каждый житель усиливает ваше стремление к победе. Стройте больше домов. Склад, а это у нас разведцентр. Кстати, разведцентр открывает доступ к энциклопедии. Карту пустыня и барханы. Позволяет добавлять золотые карты в колоду. Давай построим-ка земляночку. Землян-очку. Ну, давай вот куда-нибудь сюда. Небольшой шаг для нашего лагеря в сторону городского гордого звания деревни. Да? Да. Пускай это и шалаш, наполовину утонувший в земле. Но если серьезно, спасибо. Люди сильно измотаны и телом, и душой. Немного личного пространства, называемого домом, сделает счастливее кого угодно. Справедливо. Так, нет, подожди. Это все, конечно, вы молодцы. О, 7. Вот. Во, ну просто как бы хочу напялить все, что у меня есть. Давай построим сейчас билд, да, получается, под нашу эту. А, ну мы уже перестроили. Да, мы там оставляем вампиров, получается, берем крысоволков. Окей. Окей. Экспедиция. А вот и он. А вот и, собственно, наш некробобел. Класс некромант призывает скелетов, сражающихся вместо своего хозяина. Количество и сила скелетов зависит от снаряжения и навыков некромантов. Характеристики класса: скорость атаки у ворот, качество призыва, уровень скелетов, защита, регенерация. Начинает с экипировкой воина. Кстати, в кузнице нельзя поменять, с чьей экипировкой я хочу начинать. Кузница. Что это такое? Вот что это все значит? +1. Ну, может быть, нужно прокачать эту. Может быть, нужно прокачать как бы штучку эту. Так, ладно. Все лирика. Давай пробовать за некроманта. Мы не можем надеть, кстати. Ух ты. Аляша. Леха, да ты волшебник, Алексей. Алексей, волшебник. Как бы получаетесь какой-то волшебный волшебник. Ляша творит. Ляша делает. Не, ну справедливости ради, я считаю, это прям вот то, что нужно, чтобы обходить вот эти вот все дурацкие дебафы второй главы. Внимание, вопрос. Давай поставим здесь особняк вампирский, да. Качество призыва 12%. А ну-ка. Внимание, вопрос. Если я ставлю дорожный маяк,
Влияет ли он на скелетов? Очень, блин, немаловажный вопрос на самом деле. Вот что, ну а вдруг? Ля, слушай, он сам по лицу вообще почти не получает. Уровень скелетов. Что это? Кольцо на уклонение. Уклонение и защита. Давай. Слухай. Ну, как бы, вообще-то, да. Вообще-то много интересного тут намечается у нас. Давай вот так вот поставим. Блин, я бы хотел поставить как-нибудь, ну, типа, вот так. Не знаю, там вот так. Но вот тут я хочу еще с кузнями, да, взаимодействовать. Ой, не с кузнями, ну, казны. Казны. Получается, казны строить. Как бы это дебильно не звучало, но казны строить, да. Давай вот сюда поставим вот эту штучку. Жди, это кто? Скелет-воин. Это типа второй уровень, что ли? Я как бы... Уровень скелета плюс 0,95. Ля какой. Ля, я, кажется, нашел свой любимый класс. Он выглядит просто очень... Блядь, кольцо. Сука. Уровень скелетов плюс 0,27. Справедливости ради... Наверное, да. 0,75 защита 3, 0,8... Нет. Ну, наверное, как бы да. Наверное, вот это все, это то, что нам нужно. Эй, ну, призови того классного. Вот, да, вот его. Он прям вообще, посмотри, какой кошерный. Слушай. Угу. Внимание, вопрос постепенно заполняется. Ладно, пускай, пока пускай, я думаю, да. Не, мы оставим вот этот маяк. Убьем сейчас еще одного слизня. Посмотрим, что с него выпадет. С него запаузим. Ага. Так, ну, допустим, руинка, допустим... Блять, роща. Вот сюда роща. Да. Максимум скелетов плюс 1. Ага. Ну, давай пробовать. Теперь у меня молодых красивых трое. Ой, магический щит еще какой-то. Непонятно, ничего, но очень интересно. Ну, слушай. Как бы, да, давай строить потихоньку. Я считаю, что как бы... Пускай. Пускай уж, да, пускай. Собака, вот ты не туда, куда нужно бы. Бля, ну, как бы по лицу все равно прохватываю сильно порой. А, это от молнии, да? Как бы, я как бы не сам. Да, я как бы не сан получаюсь. Что это такое? Максимум скелетов плюс 1. Скорость атаки. Давай. Кстати, вот качество призыва я убрал, и, по всей видимости, перестали падать эти скелеты-воины. Видимо, они оттуда. С другой стороны, я бы хотел вот, ну, больше скелетов, мне реально больше прельщает. Как бы. Это прям, ну, лучше, как по мне. Не знаю, наверняка ли это, да, как бы, но, по-моему, это лучше. Угу. Угу. А чё он меня лупит? Так, ну казна, ну пошли. Ну пошли, ну казна, ну пошли, получается. Получается, ну пошли. Давайте сейчас вот, кстати, выставим. Ну, куда-нибудь. Хотя бы в качестве этого, да.
хотя бы не апгрейднутую. Просто чтобы было исцеление. Я не уверен, что я сейчас, да, буду набирать много здоровья, как бы. Просто чтобы как бы по лицу не сильно получать. Дорожный маяк. Вот он, собственно, и пригодился нам, кстати. Там появился первый лагерь гоблинцев. Гоблинцев нужно прям вот высекать гоблинцев. Еще чеснок, кстати. Тоже неплохо. А что так жестко? Почему не лупят меня? Кстати, вот таргетинг в этой игре мне чуть не очень пока понятен. Стоять. Магический щит. Давай, ну как бы скелет скелетом. Качество призыва, наверное, очень важно. Я пока не уверен вообще, в принципе, да. Можем взять защиты. Типа... Чтобы вот эти чтобы вот войны появлялись. Мы только чуть-чуть улучшили, а уже начали появляться войны. Зачем я сделал шаг? Амулет. Ой-ой-ой. Ну, главное не скопытиться. Да почему он меня лупит? Ля, ты видал, что там? Видал, что я там вызвал? Какую я... супер-бупер-бубыл призвал. Наверное, количество скелетов не так важно, как их качество. Это как бы не финальная мысль, да, но возможно так и есть. Тут ограничим даже 3, потому что это, ну, как бы плохо. Эти черви мне не нравятся. Так, ну как бы количество призыва, короче, насрать. Вот качество призыва, это важно. Мы стремимся к повышению качества призыва. И тогда... Сюда... Сюда. Опа. Сюда. Угу. А если у них вот так вот будет, как бы два уровня чистых, да, призвался. А это хуй знает, как его правильно, короче, там их оценивать. У нас новая способность. А, вот, мы можем максимум скелетов через спылы качать. Ближе противника полностью исцеляется, а также увеличивает свой урон и здоровье на 10% до конца боя. При получении игроком направленного урона у каждого скелета есть 15% шанс мгновенно атаковать противника. Контрнаступление, считаю. Да, мы берем. Почему? Потому что как бы неприятно получать ебасосину своим персонажем. Вот это сюда поставим. Ага. Блин, ну вот типа сложно. Вот как бы сложно. Качество призыва на 22%. А где у нас? 46. Ну тут как бы регенерация в секунду. Ну, давай, короче, пусть лежит. А могу местами? Могу. Ой, я могу ее просто передвигать, чтобы она не улетела, если что. Ой-ой-ой. Давай быстро призывай новых скелетов. Гоблины просто вот всегда напрягают постоянно. Амулет. Нет, мне мой амулет вполне себе очень даже нравится. Ну, задушим числом. Что за кирка? А ну-ка, кирка горняка. Лучшее подспорье... Лучшее подспорье в борьбе с прочной горной породой. Я прошел лагерь. А, я давно прошел лагерь. Слушай, ну как-то я вот сейчас только осознал, что проходя лагерь, я как бы все плохо.
Плюс 1 щепенки от прохода через клетку костра. Это на случай, если нам нужно будет нафармить много камней. А мне бы хотелось нафармить много... Оля. Мне бы хотелось нафармить много железа, потому что сейчас вот я испытываю какой-то дикий недостаток железа просто. Просто ужасает меня эта ситуация с нехваткой железа. Так, ну все. А вообще на металлом с него будет падать? А ну, видимо, падает. Гримуар. Кстати, не падают книги каких-нибудь интересных расцветок. Кстати, мы сейчас можем, да, можем скрыть. Можем скрыть, вскрываем. Вот это мы ставим сюда. Вот здесь. Мы однозначно поставим, потому что... Опа, стоп. Качество призыва, скорость атаки. Ну, мы как бы теряем, да, теряем в уровне скелетов. Где-то 1,6, да, правильно понимаю. То получаем качество призыва хорошее. И снова можем призывать бубылп, тех вот гигабугаев. Гигабугаи. Буду называть их так. Они мне прям очень понравились. Они какие-то большие, непонятные, зачем они нужны, но очень интересные молодые люди. Так, скала. Скала сюда идет. Луг идет, я думаю, вот сюда. Все же. Вот это вот. Вот это вот. Я очень хочу задушить лагерь гоблинов, но не хочу его удалять. Типа... Ну, 2 фонаря поставить, чтобы их там не больше 2 спавнилось, и нормально, мне кажется. Ну, типа... Это больше такой вот моральный момент. Да ну, хватит бить некроманта, сука, Во, ля, смотри, защитник. Первая цель. А, он еще и автоматически танчить начинает. Вот. Вот зачем оно мне все нужно. Видишь? 1.93. О, вот как бы то же самое, но чуть получше, как по мне. Так. Давай просто вот тут поставим 2 этих. Да. Они же не стакаются. Ну, если я правильно понимаю. По-моему, нет. По-моему, нет. Ну, это не точно, опять же. Бра. Поехали, устраиваем. Почему они бьют меня? Вот, типа, в чем их проблема? Почему большинство из них сходу начинает лупить прям по персонажу? Очень сильно напрягает. Так, что у нас тут? Ладно, пока ставим. Пока оставляем. Да ну хватит. Или типа первая цель пока. Ага. Герой вообще 0 инфы. Просто герой. Скелет. Герой. Чувствуешь, да? Мне такое не нравится. Хочу знать. О, вот он. Хочу знать как бы о себе больше. Мне нужно что-то с качеством призыва. Да. Вопрос, конечно, что? Сейчас было страшно. Телефон сделал буп-буп. И так бесшумно. Я, да, чутка. Что уже греха таить. Давай вот так эти горы поставим. Слушай, меня зачем, потом узнаешь. Вот так вот поставим луга. Ну, чтобы они стояли, чтобы они давали хоть какой-то бонус на самом деле. Ну, слушай, несмотря на все, да, несмотря ни на что, так сказать, а ведь мы-то как бы вроде выравниваемся, вроде как бы куда-то мы там проходим.
Давай на случай, чтобы, во-первых, вот тут ничего не появилось. В этом неприятном положении. Какой-нибудь гоблин. Гоблины какие-нибудь туда не влезли. Это будет прям вообще грустно, если там появятся гоблины. Так, вот сюда мы точно ставим. Прям однозначно молнию. Сука, вот не люблю. Вот почему вы лупите моего героя? Почему? Что он вам плохого сделал? Он же вам ничего плохого не сделал-то. Регенерация в секунду, уклонение. Та дает еще плюс скелетов. Но это 16% уклонения нам как бы ни к селу, ни к городу, конечно же. Собственно, не сдались. Да. Надо же руинку поставить. Скала. Гора. Так, ну руинку мы куда-нибудь сюда воткнем. Особняк вампиров. Давай сюда воткнем. Не падают ни скалы, ничего того из того. Вот ничего из того, что я бы хотел здесь видеть на самом-то деле. Непонятно. Непонятно, что делать. Что нам делать в этой ситуации? О! Ну, качество призыва, конечно, падает. Но давай. Я думаю, мы просто за счет уровня скелетов сейчас можем числом задушить. Ну смотри, призываются большие. Бигбу был бы, приходят, значит, все, ну, значит, нормально. Значит, это прям кошерно. Окей, вот сюда. Здесь мы чё, мы тут? Давай вот так и вот так. В будущем много скал можно будет построить, а пока что пусть стоят. Ну, много скал, в смысле, куда вкинуть, чтобы, да. Вот они. А вот они и скалы, собственно. 2. Так, давай вот сюда лечимся. Куда еще мы полечимся? Слушай, я прям, ну, на фулы восстанавливаюсь, прям спокойно. Я вот не ощущаю какой-то лютой... Нет, ну, конечно, призыв 24% я оставлю. Тут вообще без вопросов. Я это оставляю. Почему? Почему? Потому что мне это оставляет качество призыва. Ну вот оно, да? Уровень скелетов немножечко потеряем. Ну да, и ладно, зато щит будет побольше. Вот, почему качество призыва я оставляю? Чтобы призывать вот этих чуваков, которые в случае чего смогут отагрить на себя все. А ты не представляешь, насколько это приятно, да, будет, если он на себя все отагрит. Это будет прям великолепно. Итак, здесь у нас что да как. Так, стоп, не то. Да, вот так вот 2 луга построим. Ну, давай здесь рощицу. Не, вот плохо построил рощицу. Ага. Ну, вот тут где-нибудь рощицу. Но опять же, не хочется еще, чтобы вот это падло, вот эти падлы кому-либо помогали. Потому что они очень неприятные в этом плане. Плюс 0,25 к уровню скелетов за круг, начиная с круга, на котором получено умение. Ага. Скелет, убивающий противника, полностью исцеляет. Слушай. Давай. Давай. Ну, такое. Давай возьмем просто как бы... Может быть даже... Вот, избавляемся от уклонения, но получаем более
хорошие штуки всякие. Да, может быть, оно того и стоит. Ой, что это такое? Ну, это очень приятный амулет, с одной стороны, с другой стороны, как бы нет. С другой стороны, ну, не то, чего я хотел бы, скажем так. Уже по ресурсам прям уже неплохо. Некромант. Некромант мне очень нравится. Он такой, как бы, очень непонятный. Но по ощущениям, это тот персонаж, которым можно пройти вторую главу. Потому что все вот эти вот мерзопакостные приколы, которыми они кидаются тебе в лицо, он берет, как бы, не на себя их принимает, а их принимают его эти прихвостни, да, его скелеты. И поэтому он как бы и не встречает вот каких-то особых проблемесов, да, в этом всем. По-моему, он прям идеальный герой для вот этих моментов. Так, вот это мы сюда строимся. Дальше мы что делаем? Вот так поставим. По-моему, это хорошо. Гоблины. Как же я ненавижу гоблинов. Но, блин, отказываться от скал очень не хочется, потому что скалы, как по мне, очень нужная вещь в этом мире. Так, ну давай сюда поставим. Вот, и как-то, ну вот, совсем не хочется от них отказываться. Индивидуально много здоровья. С другой стороны, как бы, то здоровье, которое дают скалы, как некроманту мне не очень-то и нужно. Да. Что там, реген секунду, уклонение, максимум +1 скелет. Ладно, пусть пока висит 3 скелета. На текущий момент, я думаю, потеря 2 скелетов будет, ну, такой. Одного скелета будет сильно сказываться. Даже не спрашивай, почему. Магический щит, защита. Какой у них уровень? Ну, типа 7-й, да? Почти. Ну, они по уровню соответствуют, кстати, уровню круга у меня. Меня это радует. Мне показалось, что он полечился, но нет. Наверное, нет. Хотя, может, и не показалось. Реген в секунду, а там уровень скелетов, да, у нас хорошо добавляется. А тут у нас что? Качество призыва, уклонение. Ну вот, может быть, я вот хочу этот гримуар. А почему бы и нет? И вот теперь я могу хорошо переодеть кольцо, кстати. Кстати, качество призыва поднять и уровень. Вот то, что мы убрали, собственно, добавить. Умен не по годам. Ну вот это я не думаю, что это прям сейчас важно. Да. Вот. Что-то не думаю. Так, теперь мы давай смотреть просто. 52% качества призыва. Вот как оно вообще влияет, да, на общую мою боеспособность? По-моему, просто не меняется, если честно. Если быть как бы честным и откровенным, то, по-моему, ничего не меняется. Вот сюда. И вот сюда нужен еще один скала. Поэтому, может быть, стоит взять чуть больше щита. Да. Но потерять в качестве призыва чуть-чуть. Давай. Получим плюс одного скелета. Ну и гоблины просто отвратительные. Худшее вообще, что можно было придумать.
26% 7 уклонения. Ну, уровень скелет втеряется. Не кайф. Не хочу такую. Такую не хочу. Такое кольцо мне не надо. Вот это я бы переделал на самом деле, если бы... Хотя... Давай. Никто не отменял гоблинов, во-первых. Во-вторых, как бы, да. Так даже приятнее, наверное, когда у них... Ну, почти 8 уровень, а мы уже 6 круг идем. По-моему, это как бы очень важная вещь. Тем более, получать по лицу тоже не прикольно. Давай вот это вот сюда возьмем. Вот 7 круг сейчас начнется. Что я думаю по этому поводу, спросишь ты меня. Вот так и вот так. Луга просто бомбические. Идет падлы из соседней клетки пьющие, конечно, очень сильно напрягают. Черви отвратительные. Я не ощущаю. Ну, возможно, вот эти два артефакта я нашел именно в руинах. Возможно, да, я не отрицаю, что, может быть, оно так и есть. Но очень сильно мне хочется, чтобы, блин, вот избавиться от этих приколов всех. Срочно призови большого брата. Брат, срочно призывай большого брата, Максим. Давай вот так вот перекинем. А большой брат не хочет приходить. Почему это? Ля какой. Ой, да, вот это хочу, вот это папе надо. Этот гримуар. Собственно, ну что, пошли, идем. Куда идем? Мы с 5 очком, большой секрет. И не расскажем мы о нем, нет, вернее, о да, мне нужна одна скала. Вот что я тебе скажу. Чтобы закончить скрывать вот эту кузню. Вот она, скала. Ой, кузня. Казну. Почему я все время называю кузней? Казну называю кузней. Это ненормально. Это хуже, чем то, что у меня сейчас. Я не хочу это. Это, ну, непонятно, чем то, что у меня сейчас. Ладно, пускай пока вот так вот. Вот так вот, как есть сейчас, все так пускай и будет. Уля-ля. Хоп, падла. Хоп, падла. Все, уяснили, кто здесь главный. Так, окей. Вот сюда мы ставим скалу. Вот так вот закрываем все лугами. И мы молодцы. Красиво, а главное безопасно. Это мы ставим сюда, вот это мы ставим сюда. И здесь что у нас? 8. Ну такая себе. Тыры-пыры. Ну такое, да? Да, все, поехали. Сейчас будем делать красиво. Серебряная посуда. Да ну давай. Так, небольшой столовый набор, с которым прием пищи становится удобнее. Столовое серебро требует особого ухода, но обладать им все равно приятно. На посуде можно разобрать гравировку, которая ни о чем вам не говорит. Плюс 2 у героя к урону по нежити. Ну вот и приобрели, да, смыслы, наверное, вот эти вот классы. Типа искусственная жизнь, живое, с душой, да, там типа... Вопрос на засыпку. Вампиры это андеды, наверное, да? При проходе любой клетки. При проходе через клетку костра. Нет. Давай вот типа боевые штучки делать. Они, я думаю, сейчас важнее и звучат даже как бы перспективнее. Так. Вот это сюда. В пределах действия 3 фонарей вообще насрать, пускай там стоит. Так, вот это сюда. Тут, что тут можно, короче? Ну, наверное, вот так и вот так.
здесь вот так. Поехали. Чё? Ну это мы смотрели уже, да? Кстати, 10 это максимальное число ресурсов, которые можем с собой нести, поэтому сейчас у нас мы близки к полностью заполненному этому пулу по камням. Блин, знаешь что? Сука. А ну давай сюда поставим. В деревне-то мы не будем. Блядь. Надеюсь, он его снесет. Подожди, если там будут эти уроды во время босс-файта, они же могут стрелять по мне. Типа, конечно, стратег, тактик, стратег. Хочется до конца этого круга собрать босс-файт. Вот что я хотел сказать. Очень хочется. Почему, спросишь ты меня, до конца этого круга? Чтобы, ну, проверить вообще, что мы можем против этого босса, собственно. И можем ли вообще, и стоит ли, в принципе, пытаться. Но, чувствую я, мы не сможем собрать до конца этого круга себе штучек-дрючек прикольных всяких. Ляс, копытнулся, крысюк мелкий. Получил по лицу. 2 все равно осталось, как бы. Неприятно, но куда деваться. Слава богу, тут всего лишь один волк, и он нам как бы не сильно-то и мешает тут. Блин, вот хочется, типа, заменить на что-то вот подобное. Вон то кольцо. Вопрос, будет ли от этого профит? Давай, ну, типа, кто не рискует, да, там, кто не пьет шампанского, качество призыва. Я просто... Вот этих вот ребяток я и ждал. Ой-ой-ой. Слушай, ну если такие будут появляться постоянно, то это прям хороший знак же, ведь да? А ведь да, по-моему. Ой, как я надеюсь, что сейчас мы, смотри, мы ставим особняк вампиров. Давай вот сюда вот эту вот срань, что тут, рощу, луга, еще луга. Да. Снеси, пожалуйста, вот эту вот. Угу. Изучает мощнейшую энергию. Давай мы вот их... Я не уверен просто, как это вообще, сука, работает. И поэтому как бы и не хочу особо с ними контактировать. Уберем вампиров сейчас из... Ну, типа, а вдруг просто не смогут мне в босс-файт наплевывать куда-то из-за спины у него. Типа, это будет отвратительно. Я не хочу таких приколов. Я прям против таких приколов. Решительно против, я бы сказал. Вот. Слушай. Бля, чё? Так, вот после этого удара мы останавливаем шарманку. Что это такое? Скорбные останки. Ну это что, типа, вот мы что-то мы подобное видели, по-моему, да? Да, мы подобное как-то, по-моему, видели. Вот так как-нибудь. Вот так вот как-нибудь. Ну и давай руинку. Вообще, в принципе, куда. Просто поставим руинку. Подожди, 10. Мы же построили, по-моему, склад снабжения, нам расширил эти приколы. Давай в босс-файт мы вот так вот сделаем, чтобы вмешивалось туда сразу 2 высшие силы. Сразу 2 вот этих вот храма молнии долбили сюда. По-моему, они только что задолбили моих скелетов. Так, ну нет. Давайте без вот этих. Почему? Он прям вообще случайной цели бьет, да? Случайных участников битвы. Окей. Но как-то он очень несправедливо, по-моему, только что по отношению ко мне этих участников битвы бил. Вот тут мы 6, да? 9 на 6 меняем. Хорошо.
Билай. Давай ставим. Ну, что же. Какие-то зеркала, какая-то... Ля какая? Можешь, пожалуйста, перестать? Значит, это из-за тебя кругом творится кавардак. Перестать что? Перестать все это, сопротивляться, бороться за старый мир. Он неизбежно сотрет все. Мне жаль, но так должно быть. Снова некий он, полагаю, тоже не настроена объяснять, о ком идет речь. Сука. Отчего же? Я говорю о Боге. Он сотворил мириады звезд галактик. Да что уж там, все вообще. И теперь он уничтожает свое творение. Ля крыса. Я больше чуши в жизни не слышал, а чуши я слышал предостаточно, будь уверена. До чего Богу вдруг понадобилось разрушать мир? Это так называемый глупый вопрос. Думаешь, у нас есть право рассуждать о мотивах Бога? Кто ты вообще такая? Он же Бог, в конце концов. Если он так решил, значит так надо. Значит, есть причина и смысл. Вместо всей своей злобы и ненависти поблагодари его за прожитую жизнь и проведи остаток времени в прощании со Вселенной. Не, подожди, что-то не сходится. Если это правда, то почему я могу сопротивляться? Почему я могу собирать этот мир воедино, хоть и по крупицам? Получается, я тоже бог. Кстати, арт некроманта выглядит как арт эльфа какого-то, на самом деле, а не некроманта. Вот Плут выглядел плутово, некромант не выглядит некромански, скажем так. Причем на арте персонажа вот тут у него как бы светлая кожа такая выцветшая, а тут как бы она, мне кажется, как и была изначально. Ну ладно. Не значит ли это, что твой бог сомневается? Или он не бог? Раз могу противоречить его воле. Это кузистика. Понял, сука? Кузистика. Казуистика, ёб твою мать. Вот это слово, да? А? Баба умная попалась. Ты попросту отчаянно ищешь повод сказать свое незначительное «нет». Мне жаль тебя. Жаль этот мир, но твои старания тщетны. Косу божьей жатвы не остановить стебельком травы. Нихуя, я сейчас такой стебель тут нахуячу. Охуеешь. Ага. Я лично покончу с тобой не словом, так силой. Может, стебелек травы и не остановит косу, но он может попасть в туфлю и больно. Знаешь что? Метафора не моё. Посмотрим, хорошо ли бережет тебя твой бог. Давай, расквась мне и пасусь в этой шалашовке. Ля, она тоже призывает каких-то уродов. А чё они такие лютые? Подожди. В смысле они такие лютые? Что за зеркала? Что за ангела? Ёб твою мать. У меня такое чувство, что мы сейчас умираем. Вот просто в прямом эфире без смс-регистрации. Ангел не может быть целью, неуязвим. Пиздец. Какие-то зеркала. Мы очень... Нужна большая скорость атаки на нее для некроманта. Просто мы сейчас, мне кажется, тупо 0 чего-либо наносим. С другой стороны, у нас есть шанс убить ее этими храмами молний. Если сейчас перестанут лупить меня, и храмы молний будут лупить ее, у нас вполне себе не иллюзорные шансы, я бы сказал, в таком случае будут убить ее. Выглядит на самом деле, слушай, как бы да, ну просто выжить. Да, просто сделать так, чтобы молнии не лупили нас. Ну, блин, это все, конечно, полнейший рандом, чтобы молнии с ангелами, ангелами, блядь. Русский я человек, да, чтобы молнии и ангелы не били нас с тобой, а били наших скелетов и ее. Последние шансы наши. Нет, ну мы почти. В любом случае, даже если мы сейчас
умираем, да, то мы как бы почти это сделали. Взять все, да. Отступить. Ну, смотри, в принципе, у нас-то довольно неплохо все с тобой сегодня получилось. Кстати, разведцентр строим. Мы с тобой построим разведцентр сейчас напоследок. Да, мы ее почти убили. И просто, мне кажется, нужно из колоды там лишнее повыбрасывать, собрать опять мультиплеерную какую-нибудь колоду и идти драться с ней. Хорошо. Что нам удалось уяснить? Вот что нам удалось уяснить. Мир состоит из пустоты и фрагментов твоих воспоминаний. Притом весьма непродолжительной, никакой стабильности. Но это не совсем так. Есть ключевые воспоминания, меняющие все кардинально. Записывая информацию о твоих походах, мы, кажется, приближаемся к видению картины в целом. Было бы проще, не будь все таким аморфным. Помни, любое знание бесценно, так что не забывай им делиться. Мы вместе решим, как извлечь из этого пользу. Кто еще это баба? Еще? Ля, энциклопедия. Ля, а вот тут много. Ля. Ну, как бы я все это и так знаю, наверное, получается, да? Кстати, разве создает паука? Ну, наверное, про самого паука будет написано где-то... То что? Горный пик. Ну, это вот эта большая штука. Биг штука, да? Специальные золотые. Окей. Павук. О, кстати, со слизней падает вот этот фрагмент ремесла. Павук. Во второй главе опутывание. Обездвижить паутиной вместо атаки. 5% шанс. Ну, такое. Скелет. Ну, он да, вот в это вот. В недобитка. Превращается. Мимики. Тыры-пыры. Вот этого я не успел прочитать. Первичная материя. Мироздание. Да. Кстати, вампиры. Андеды, да? Да. А где они? А вот они, нежить. Нежить. А вот они, собственно, и нежить. Предлагаю я, что нужно, мне кажется, собрать какой-нибудь... Вот этих мы выбрасываем, ожоговых червей. Я считаю, что они мне не интересны как противники, потому что они мне лицо отрывают. Ага. Можем прочитать про материалы, наверное, да? Физическое воплощение та-та-та-та-та при сражении в одном бою более чем с 4 врагами. Сука. Ладно. Так, это то, что мы тут. А что я тут? Что я тут? Мне не нравится этот восклицательный знак. Ушел. Все, ушел. Вот, в принципе, мы-то про вот этих всех ребяток на текущий момент как бы все знаем. Кроме нее. Подожди. Диалоги. К слову, да, я тут немножко поубивал его за кадром. Когда возможно, вот именно. В общем, да, там очень долгие диалоги о том, что он не понимает, почему он, собственно, опять жив, и почему ему сейчас, собственно, опять ебальник снесут, суки. Вот. А потом он опять говорит, что это ничего не изменит. И так 3 раза, просто разными словами. Тут как бы 3 диалога. Ничего в них особенного прям такого я не увидел. И может быть я и не прав. Ты меня поправь. К урону по нежити. А это что? Щебенку при проходе через костер. Что? Ну вот. Вот. Посуда. 7 из 8. И я думаю, что... Лечит на единичку за каждого убитого врага. Давай, снимай вампиров вот сюда. Строить. Ох ты! Что это такое? Ля, мы можем строить какие-то реки, лес.
Так, ну, из того, что мы еще сможем построить, да, это склад, плюс 10 к максимуму размещаемых в лагере предметов. Место землянки, как бы, да? Неплохо, я считаю. 0 из 2. А, их всего 2 может быть. А, вот этих может быть много, а вот этих может быть всего 2. Дозорная башня. С каждой башни на соседней с костром клетки вам в бою помогает один арбалетчик. Но только в бою с обычными врагами. А с боссом придется разбираться самостоятельно. Сука. Можно построить до 4 башен. Вот они, собственно, лучники. А там вот у кого-то был прикол, что он не получает урона от лучников. И я думал, у меня-то лучники откуда? А вот они откуда. Так, библиотека. Пристройка к разведцентру. Библиотека будет расшифровывать, дополнять знания о мире, позволит открывать в энциклопедии дополнительные страницы за ресурсы Открывай золотую карту лабиринт памяти, если построен разведцентр. Вот она, зачем она нужна, чтобы заранее знать, к чему, сука, готовиться. Интересен в первую очередь лесорубу. Откроет карты лес и чаща. Река. Но река все это время была тут. Как удачно мы выбрали место для постройки лагеря. Разблокирует карту река. Слушай, давай лес построим. Дом лес. Ух ты, да это же лес! Ага, лес. Древесный массив, невероятно. Да, я понял, я знаю, что такое лес. Яркий представитель многолетней вечно зеленой флоры. Ты издеваешься. Вот как выглядит полюшка или доска. Полешка, наверное, в общем, или полюшка, и хер ее знает. Или доска, перед тем, как умереть. Как захватывающе. Да, ты определенно издеваешься. Сука, забулила. Меня забулила девка. Но, несмотря на буллинг девки, мы с тобой на сегодня, я думаю, заканчиваем. Вот. Пока что. Но это не значит, что насовсем. А значит лишь то, что мы с тобой увидимся в следующих сериях. А ты пока что иди поставь там лайки, туда-сюда, комментарии напиши, подпишись на канал. И вот это вот все. С тобой был Гример. Хорошего тебе всего.